Всем привет! Вы на канале Назар Ракета. И сегодня я вам расскажу и покажу мою Лего армию СССР и немцев. Итак, приступим. Первая мини-фигурка. У меня вот такой есть солдатик. Классный. У него есть очень классная мини-форма, как вы видите. И каска очень красиво, на какой нарисована звезда СССР. У него есть такой красивый рюкзачок. И у него он, он открывается. Туда можно что-то положить. И сейчас я вам покажу танк. Называется тигр один. Вот такой у меня танк Тигр-1. У него башня крутится. Его можно... Так, вот сейчас покажу вам, какой он. Такое, такая пушка классная. Ну и все. Итак, сейчас я вам покажу следующий такой новый какой-то грузовик немцев перевозит. Вот такой грузовик классный. Такое. Вот смотрите. У него также такой руль какое у велосипеда. Колеса. Одно колесо от мотоцикла и то таких колеса от обычного джипа. Сейчас вам покажу вот именно мой мотоцикл. Вот мой мотоцикл, как вы видите. На нем написано ОМП. Он ездит, у него шина резина. Купил я его в наборе для габрик. Сейчас покажу вам именно базу. И у меня блокпост СССР. Вот такой блокпост. Его можно очень легко сделать. Я вам на следующем видео покажу, как его сделать. Как вы видите, это такой красный флажок Ссср. Вот такой покажу сейчас поближе. Вот это кустик. Такие обычные кустики. Можно из набора Олега Блик купить. Посмотреть вот это два мешка. Вот такие. Мешка. Вот, вот это у меня. Вот сюда можно поставить пулемет. Ну, это я использую как для сталкера такое. Вот это такое. Можно наводить. Пулемет управлять им. Ну и так. Сейчас я вам покажу самодельный пулемет РПК у меня еще в не Вот такой пулемет РПК классный такой. Я э, в третьем видео его покажу, как его сделать. Такой пулемет у меня РПК самодельный. И сейчас я вам покажу еще немецкую гранату f1 вот такая такая граната f1 классный и у меня есть такая бочка чтобы вот такая бочка каким-то ядом очень красиво у него там череп нарисован Ну что, друзья, я уже сделал свой обзор на Лего э, СССР э, и фашистов. Э, я вам в следующем видео покажу, как сделать пулемет РПК. И всем пока-пока. Вы были на, на канале Назар Ракета и подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока.